Всем привет. Привет. Ой, а что это на руках? Здрасте. А чё он у нее урчит, мамуль? Не знаю, что-то урчит, не кушает ничего. Лиза, ты чего? Ну она так, знаешь, не жалуется, не плачет. Просто я заметила, мыла ее, что у нее урчит живот. Мама, там это ярмарка, не пойдете? Ну холодно на улице. Ну я пойду на почту. Это прям это ветерок такой. Зайду, мне надо рис купить. Ага. У меня риса нет, молока. Все, сейчас сколько? Сейчас, мам, смотрите. Вот настолько выше только станет. Хорошо, Хватит? Хорошо, да, хватит. Ну да, я тоже думаю. А зачем сильно прям такие Нет, громоздкие? высокие не надо, Да, ой. я не хочу. Ага. Сюда высокие не надо. Я еще, знаешь, доченька, хочу А. вот эти вот две сетки покрасить сегодня сереньким и окантовочку беленьким. Ну, с окна смотришь, вот это ржавчина. И я не могу, Николая Николаевича надо разрешение спрашивать? Вы же со своей стороны красите. Не надо спрашивать? М-м-м. Я просто его так близко не вижу, я не буду же кричать с ним. Ага. Не-не-не, не надо. Вы же со своей стороны красите, не с его. Да, потому что некрасиво, видишь, ржавчина. Ага. Ну ладно, мы это. Ты же хотела это. А что я хотела? Мы приехали в Павловскую, в кровельный центр. Сейчас будем... Так, внизу, вверху? Хорошо. Вот сюда приехали. И вот нам посчитали маме забор. Сразу покажем цены. Цен здесь нету. Сейчас следующий лист будет там с ценами. Это просто предварительно. Как нету? Вот у нас забор вышел 31,92. Общая стоимость. А видишь, здесь цен пока нету, потому что здесь... А, то что сколько стоит профнастил, да? Сейчас не распечатают лист уже, когда оплачивать будет, там будут цены. А, ну тогда сейчас вам покажем по ценам. Сейчас мы зайдем, закажем. Забор маме надо поменять. А то она его там красит. Я потом покажу, как красит. И это мама говорит, ну такой, говорит, он уже весь облезлый. Его надо сперва как-то сдирать, да, тут старую краску. Да, а потом красить, да. И так посмотрели, он, знаете, он весь вот такой вот дугой. Рушан посмотрел, говорит, а как же я буду железо это все выпрямлять? Он говорит, уже все свое отжил. То будем это столбики, там нормально, мы посмотрели, столбики пойдут. Только вот эти вот перемычки сделаем и профлист. Вот. А какого уже цвета, потом посмотрите, когда привезут. Выбрала мама. Сейчас ты уже, наверное, это... Спалила? Конечно. Название же. А, ну ладно. Нет, ну может разный цвет может быть. Да, ладно, все. Как будут выглядеть, Угу. потом видно будет. Ласточка. Труба профильная, самовес профлист. А, здесь нету этого уголка, вот про который. Да. Уголка вот накуда нету, поэтому вышла сумма 28 500, а так вышло 30 502 рубля вместе с доставкой. Угу. Какую цену профлист? Мы брали Так, сейчас 150, 1,5-метровый. профлист получается 841 рубль лист стоит. Так, труба, кстати, вот труба хотел, 130 рублей за метр. Подешевело. Хоть что-то рада. Да, потому что до этого 180 метр трубы такой был. Да, подешевело 130. Это хорошо. Так, и высечка. Смотри, высечка 136 рублей одна штука. А мы брали порядком по 200 рублей. Представляешь? 136 тоже подешевело. Было 200, вот буквально мы вот, когда заборчик маленький ставили, вот с ним 200 рублей лист стоил. Это не может быть. Мы же не здесь брали. Ну нет, не здесь брали. Подожди, или здесь? Нет, не здесь. Мы здесь брали профлист, а вырубку мы брали в Мегастрое, потому что там всегда было дешевле. Все, поехали, нам нужно успеть пообедать. Угу. Через час привезут. Что здесь такой сквозняк. Ну вот такой цвет, я не знаю, передает, нет?
камера. Это серый цвет. 17 листов. Правильно, 17 должно было быть. Не, вот этот металл. 6, 7, 8, 9, 10, 13, 17, да. Правильно Так, все? 17. Ну сейчас по-другому будем смотреть. Ага. Нет. Все, и не улетит. Это поднять ветром. Угу. И погнет, да, Рушан? И полетит, и поцарапает все. Царапает, погнет. Я в нее влюбилась. Ну, я уже так и назвала видео. Там такая... Мама влюбилась. Что? Издуенка. Вот сюда посадить. А вот сюда не хотите? Вот сюда. Вот сюда. Нет, ее, знаешь, где-то вот так надо посадить. Потому что если она разрастется, я бы ее хотела посадить вот здесь, возле камня, понимаешь? Потом же можно будет осенью пересадить. Когда я вот это буду пересаживать, убирать отсюда. Можно, да? Я не знаю, мамуля. Да, да. Потом вы вот это уберете, камушек можно будет... Как думаешь, Да, можно да. будет пересадить? Кого пересадить? Хосту. Это кто? Это просто я в нее влюбилась вчера. Вчера, Ну, позавчера. это, а с крыши, наверное, сильно много воды не будет падать? Не будет? Нет, нет, вот. Я ее пересажу, я ее потом вот здесь. Я хочу, чтобы она возле камня. А тот камень, который мы выкопали, ты и под горячую руку не увез его в мусор, да? Да? Вон там. Нет, если бы я его не увез в мусор, у меня сарай не мусор. Вы же весь мусор увезли куда-то. Значит, Ага. мы можем Да вернуть его ладно, обратно. не надо. У меня вот. А есть, да, он у нас? Ну, в сарае, Я в их сарае. помыла. Не надо таскать. Мама, вот сюда ее воткните. Да, пока, да, а я потом тоже пересадите. думаю. Ага. Красиво. И вот у меня взошло. Пока не понятно. А ей солнце надо будет? Это не мама, это не хоста. Это хоста. Это Ну, сейчас хоста. напишут. Вот это вот. Ну, мы уже спрашиваем. Я здесь А что хосту такие садила. листики высокие, удлиненные? Они же должны быть вот такие. Ну, вот, она же разная. потоньше. Она Нет, разная. она разного цвета, имеется в виду, так бывает с Нет, белым, листики желтым. разные, формы Листья разные. да. Там Да. тоже одна красивая такая хоста была. У нее, знаешь, прям вот такие А удлиненные вон те такие листья. штучки, это что, лук? Это нарцисс такой полуразный. Вон еще сколько лука. Здесь же пусто было, здесь ни цветов, ничего не было. Один был этот... Пион. Как его? Пион. Нет, не пион, этот... кактус вот этот. А, да, колючий, тут же да. кактус был. А здесь все это я сама посадила. А вот это тоже? Да, то там. Эти я пересажу. Это просто мне некуда было их деть осенью, поэтому так. Да, это потом все, Да, грядки, это осенью эти клумбы я будут пересажу. украшаться по-другому. Да? Да. А это? Сейчас. И хосте это солнце не нужно? Она и там вот. Будет ездить, хватит всего. Вот здесь же у меня две. Здесь есть и Нет, солнце. здесь же- Они не взошли. Забор будет. А, Нет, тень. Рушан, высоко, видишь солнце, хватит. Надо посадить, а то нам... Что, пойдем? А? Нет, я смотрела там. Работать. Пойдем. Пока не забыл, кое-что посмотрю, проверю. Ладно? Ты далеко? Ага. Там другие есть одинаковые, но они грязные. Надеюсь, ветер не будет в микрофон. Шума не будет. Тяжело, Диана? Нет. Переживает. Чё, ну ты не морщи. Иди, давай сюда, здесь будем разматывать.
А где ты там размотаешь? Вон там, как раз там это не А пойдем тогда в огороде. сквозняка нет. Я не в огород. А вот сейчас туда направо. Знаешь, какую? Вот здесь и пойдет. 4 метра, получается, да, идет? Нет, ну, в огороде улетит. А вот здесь, да, нормально. Я не буду потом по ней бегать. Так, нож нужен. А, нет. Если там кажется, что мы смотаем его и уходим. Томато. Как он это, если он сломает? Так, при работе с листом не снимать защитную пленку до окончания работ. Обращаться с листом бережно, так как основные его свойства достигают своего максимального значения после... Правильно. А! Вот что значит ветрено, видишь? Нет! Блин, у нас ветер неудачно, конечно. Все, ложимся и загораем. Сейчас, короче, мы здесь как на ковре-самолете. Поворачиваемся обратно. Мама, скотч есть такой? Прозрачный. Тащите, мы можем обратно. Вот и все. Слава богу. Поработали, теперь поесть. Ну, если хотя не придавали ветер. Вообще не передавали. Я тоже сейчас... Мы выехали, я Рушану говорю, Рушан, я вот тут не поняла. Сказали, это ветра не будет. А такой ветер. Ясно. Вот этого я не хотела. Ну а как? Ну, а что, по-моему? Помоется. Они там они сильнее свернули. Не надо, ну его нафиг. Слабо горючий, защищен от УВ-излучения. Смотри, прилетела, говорит, давай домой. С собой забирай. В карман и к себе, в семейку. Они не примут. Не, мы не накроем, он не полетит, это мы не сможем просто. Нафиг переломаем его. Мам, все, теплицы не будет в этом году. Пока ветер не закончится. Дима, вы Мы видели, сейчас как чуть не полетел? улетели. Мы чуть с ним вместе не улетели. Да пока не надо, наверное. Так мы пока и не будем. Да. Это, ну нафиг сломаем. Все, мы на него посмотрели, и хватит. Теперь здесь и Диана. Но он меня не удержит уже. Самое главное, чтобы он там не раскрылся, летняя кухня. О, не показывай, как я. Я один раз знакомого увидела, как я скотч скрывает. У нее зубы говорили. Надо веревку, наверное. Да, мама, есть какая-нибудь веревка? Хотя бы посередине. Прихватить веревкой. Все? Да. Ветрено. Ветер прям. А, ну оттуда с Павловска как раз. Если бы оттуда бы еще ладно было более-менее. Забудем. Так. Снизу продеваем его. Палец. Все, понесли обратно? Не тяжело тебе? Дуракам не имется. Теперь пройдем, нет?
Ну, дорогой, постоял недельку, еще постоишь недельку. Подожди, вон там чуть-чуть. Все? Ну все, Поработали и хватит. поработали. Зря я шапку одела. Пошли. Да. Ну, Шап, сделай сразу поменьше, пожалуйста. Кого? Котел отопления. Очень жарко. Рушан тут все свои уже инструменты притащил. Да. Это посмотри, сколько я вчера стекол. Пока я выкапывала. Как он, хмель или что там? Хмель? Да, Да, хмель. хмель. Вот я сколько выкопала стекла. Знаешь? Что, Рушан? Котел опять погас. А, котел опять погас. Потому что ветер, Читали сквозняк. По поводу трубы, да, Рушан читал? А, в трубу задувает тоже, поэтому? А? А почему? Из-за чего? Потому что вот мы сейчас это, он был нормально, дверь открыли, пока выносили, было открыто, видимо, ветром и это. Но все-таки надо повыше потом нарастить. Там писали люди, что тоже это нарастили и перестало задувать. Ну, вроде покажи, какая есть труба. Вот это. Вон, видите, какой ветер? Так видно будет отсюда. Вот, пожалуйста, труба. Потому что он сказал высоко, говорит, когда будет еще больше. Вон у нарастить. людей также. А, ну да. Она, кстати, даже там наращивали, видишь? Да. Дополнительно. Да, это, скорее всего, дверь открываешь, да, стоит на проходе. Вот заходишь, и вот он стоит. Ну, хотя, Диан, с другой стороны, смотри, ветер же оттуда. Сюда-то он не вдувает. А? Здесь, вот я сейчас стою на проходе, ветра здесь вообще нету. Сквозняка нету. Ну, значит, все равно. Ну, в колонке проблем нет. Если бы в колонке была проблема, мне кажется, она бы тухла бы и без открывания. Рушан, смотри, а если он сейчас вот здесь вот скотч откроется по бокам, и вот здесь, и этот вот так вот встанет, а вот здесь не проломит? Да, не знаю. Нет, если середину держит, нормально Середину будет. держит, вот эти вот встанут вот так края, Оно, и нет, оно продавит. оно вот здесь. держит середину, вот здесь не... Оно, смотри, не сильно натянуто. Такого прям натяжения нету сильного. А, заклеила, да? Ну, я положила, просто говорю, нормально все будет. У нас, надеюсь, если что. Мама травы понакидала. Пахнет горелым. Не получилось, конечно, жалко. Ничего, мы другие. Но у нас время есть еще. В землю пока все равно заказать не можем. Мы сегодня ему опять звонили, он сказал через полмесяца. Да, не можем пока заказать, потому что, во-первых, земля мерзлая. Ну, как бы, они же копают ее. Он не может доехать туда на тракторе, там размыто все. А, да. Да, он не может доехать. Нужно дождь. А сейчас впереди опять дожди будут. Поэтому пока ждем. Да, мне кажется, теплицу за один день, за полдня, да, можно будет накрыть. Кого? Накрыть. А если не будет, это... Если ветра не будет, быстро, да? Работа. Потом грядки. И все. Как теперь что будет делаться? Ну, хвилин надо поставить. С той стороны подсыпать. Может, он успеет. Вот вовремя по ночам у Николая Николаевича сделать. Да, да. У него земля хорошая. Блин, Ветер дунул и сломал. Да что ты, блядь? мама уже, блин, понимает. Дурочка красила. Сегодня хотела вот тут немножко покрасить. Ну, хоть немножко. А может быть, не этот такой? Вам не надо хоздвор отделять? Надо. Это же хороший шаг. Кого? Хоздвор от огорода вот так. Ты сейчас вот его сдашь за перекрывать. 2000. Нет, его этот, если вам он не нужен,
Я его себе заберу. Конечно, это в свинарнике там перегородки пойдут делать. Так, а мне он зачем нужен? Ну да, Чтобы не знаю, лежал и гнил? Мне Кстати, вообще не можно. надо, я не люблю этот хлам весь. Конечно, он добротный, посмотри. Загоны, Да. кормушки, все, конечно, металлическое лучше делать. Все, давайте все разбирать. А вот как себе, да, так давай быстрее разбирать. Нет, А может просто вот сюда заболтали. его ложить или это? Куда? Вот сюда. Руш, слушай, вот сюда скидывай, потом сразу же приедешь с этим, с телегой заберешь. Мама же сказала, не любит этот хлам наставливать. А что бы я передумала? Зачем он у меня будет Мама, а лежать? что вы ящик рампетно оставить надо? Ой, ну ящик нет. Я поэтому его не меняла. Я ждала. Он на веревочке держится. Да не надо. Видишь, он как здесь. Я уже посмотрела. Ой, погода останавливается. Что, смотри, сейчас ветер. Уверен, мы начнем забор снимать, ветер прекратит. Вот я и говорю, ветер, блин, прекращается. Там замочек я повесила. Мы просто теплицу сегодня начали делать. Опять продолжайте. Ветер такой. Сломал. И ветер такой поднялся. Держите.